Делал печь или камин в доме, а под приток не забыл, как в данном случае. Так как под полом уже пропустить трубу нет возможности, мы ее организуем. Вот там она выйдет из улицы, туда подойдет к печи. Все из нержавейки, красиво и надежно. И плюсом ко всему утеплитель. Вот он. Ну вот и закончили приток под печь.